В чате был вопрос, как помочь себе при храпе. В йоге есть одно упражнение Симхасана, поза льва. Оно прекрасно помогает справиться с храпом. Выполняется следующим образом. На вдохе заводим язык максимально далеко по твердому небу за небную занавеску, задерживаемся на несколько секунд. И на выдохе максимально высовываем язык вниз и достаем до грудины. И задерживаемся также в этой позиции. Делается таким образом. Вдох. Выдох. Вот так это выполняется. Главное – регулярность. Кроме того, упражнение прекрасно помогает справиться с запахом изо рта, помогает при всех болезнях горла. И поскольку при выдохе мы напрягаем мышцу платизму, оно еще имеет классный косметический эффект. Делайте так и получайте свои результаты.